Я у мышки орех отобрал. Она затащила туда его к себе, поближе к норке. А я его вот сюда убрал. Я, кстати, не пойму, то ли мыши очень-очень любят пить, то ли это разные мыши тут подбегают, потому что они постоянно пьют воду. Вот это новая мышь пришла или старая? Еще раз водички попить. Непонятно. А потому что они все время воду пьют. Я не думал, что мыши столько так любят воду.
три мыши тут бегают. А это все орешки ест и ест. Сладенькая какая. Надо где-то умыться. Ну все. Я вообще не знал, что мыши пьют воду. Думал, вот хватает им морковки влаги. Оказалось, нет. Только, говорит, наливай. Злодейка. Это все. Орех никак не может доесть. Ну ладно, все. А то ролик очень длинный получился.